Всем привет! В эфире «Терновый куст». Сегодня у нас выпуск по анимационному фильму «Flow» или «Поток». Этот мультфильм недавно получил «Оскар» в категории «Лучший анимационный фильм». И это большой успех. Сейчас объясню, почему. На самом деле мультфильм просто замечательный. Я недавно его посмотрела. Этот мультфильм сделан с абсолютно небольшим количеством ресурсов, затраченных на его производство. Например, один удивительный факт состоит в том, что он сделал с помощью софта программы Blender, причем ее бесплатной версии. Да, кроме того, в этом мультфильме абсолютно нет диалогов, и это тоже придает, мне кажется, этому произведению особый шарм. И сегодня с вами, как всегда, я, Оля, Артем. Привет. И Оля. И Оля, да. Давайте сразу начнем с первого достаточно веселого задания. Здесь не будет особого спойлера по содержанию мультфильма, потому что все это есть уже в бесконечных аннотациях, описаниях и так далее. В общем, главные герои плывут на лодке. Они спасаются от потопа. И исходя, опять же, из многочисленной рекламы мультфильма и постеров, вы наверняка видели, что в лодке точно есть черный кот и капибара. И вот я предлагаю нашим слушателям, а также Оле с Артемом, вот такое задание. Представьте, что вы либо черный кот, либо капибара. И теперь расскажите, кого бы вы еще взяли с собой в лодку, какое животное и почему. Но единственное ограничение – человека не предлагать. Вот это наш такой стоп. Да? Другие животные. Я бы взял какого-нибудь аиста, чтобы он летал вперед и смотрел, где земля, в какую сторону плыть. Вот такого вот создания, такой посредник между нами и какой-то далью. Супер. Классно. Я бы, наверное, у меня первая ассоциация, которая возникла с капибарой, это крокодилы, на которых, если посмотреть, послушать какие-нибудь рилсы, в смысле посмотреть какие-нибудь рилсы, то капибары вполне себе катаются на этих аллигаторах и вроде как без вреда для себя. Но я еще подумала, что можно предложить нашим слушателям не просто отталкиваться от ассоциаций или от того, чтобы думать, какие там животные вызывают какие-то приятные ощущения, а подумать, как подойти к этому, скажем так, немножко более системно. То есть включить логику и посмотреть. Например, можно рассмотреть животных, как мы всегда делаем, с каких-нибудь их полезных или, наоборот, негативных сторон, да, и добавить себе какого-то компаньона, чьи способности, вот как Артем сказал про аист, но так можно в целом подумать, что нам вообще нужно, если мы плывем на этой лодке, какие нам бы хорошо бы использовать чьи-то умения и навыки, да, то есть, например, что нам может быть? Оль, ну давай, ты-то какое животное? Давай, сейчас, ну вот я уже за крокодила, за крокодила. И на нем можно кататься. Пусть крокодил плывет за нами, да? Да, небольшой недостаток, он, конечно, но если они маленькие, то, может быть, и ничего страшного. Может съесть случайно. Но если ты сидишь у него сразу на спине, то как он же не перекинет туда свою пасть? Он идет под воду, вы останетесь на поверхности, а в следующем он вас съест. Вот тебя раз. У меня Рип Олин персонаж, да. Ну, можно, например, подумать, если мы уже в воде, да, то что нам может быть понадобится? Может быть, нам понадобится какой-нибудь пловец, который может нам еще там как-нибудь с добычей еды помогать, да, то есть, например, какая-нибудь там, не знаю, кто у нас там. Мне почему-то пришла в голову выдра, хотя я не знаю, добывают они еду или нет. Давай дельфин. Дельфин, да, дельфин. Или, кстати, вот, может быть, пеликан, он и летает как аист, и у него большой этот мешок в клюве, он там может что-нибудь переносить туда-сюда. Здорово. А я еще подумала, знаете, что мы же плывем, ну я так уже живо себе представила, мы с вами плывем, кто-то кот, кто-то капибара, кто-то аист. Наверняка вот у нас есть какие-нибудь объекты, может, надо за что-то зацепиться или куда-то залезть. То хорошо бы кто-то был с нами, кто умеет хорошо перемещаться по деревьям, например, сорвать какой-то фрукт. Ну, например, обезьян. Может, еще попугай бы нам не помешал. Песни будет петь. Не обязательно же только прям такие плюсы, которые связаны с какими-то
физическими возможностями. Может, нам нужна какая-то отдушина, настроение создавать. Постоянно что-то говорил однообразное, да? Ну, или развлекал нас, да, своим обществом. Или Первое внешним. время. Да. Первое время, да. Пока крокодил все-таки до нас не добрался. Да. Оль, ну ты сама сюда задала этот тренд про крокодила, видишь? Все нормально, я не против. Не можем. Но для наших слушателей я отмечу, что, смотрите, здесь вы не только можете искать помощников, а вообще можете эту ситуацию нарисовать. Это будет тоже прекрасным творческим заданием. Выбрать, каким животным вы являетесь, выбрать, каких животных вы возьмете с собой и сконструировать такой рисунок. Ваша лодка, да, во время путешествия по воде. Если продолжить это как, что у нас есть задача спастись, мы вообще можем еще и нарисовать или перечислить все ресурсы, которые у нас есть для спасения. Да? То есть можно оторваться от компаньонов и других животных, которые с нами, ну и в целом подумать о том, что нам может помочь или что нам может пригодиться. Ну, это смотря где произошло все это, где вы находились до потопа, да? Конечно, да, и что у вас было до потопа, и вообще, что у вас вокруг, потому что вот мы представили себе, что у нас там деревья, до которых можем дотянуться, а если там нет никаких деревьев, что там вообще есть? Ну да, если вы были в пустыне до потопа. Только это сложновато будет. Много песка зато есть. Да, кстати, что можно сделать из много песка? Песочную стену, например. Как минимум какие-то утяжелители, мягкие мешки, которые помогут, там, я не знаю, например, спать на них или делать какие-то заграждения, ну, как Артем говорит, стены. Ну, а еще, кстати, если вдруг лодка повреждена, может, пробоину даже как-то можно. Снять с себя одежду, порвать, засыпать песок и сделать такие бомбочки из песка. Можно, кстати, отбиваться от кого-то и закупоривать дырки в лодке. Если лодка есть в пустыне. В пустыне всегда есть лодка обычно. Ладно. В нашей фантастической пустыне она есть. Вот мне кажется, все, мы уже абсолютно готовы к тому, чтобы переходить с таким настроем ко второму заданию нашего эпизода. Плыть дальше, да? Плыть дальше, да. Поплыли. Так, ну давайте вернемся чуть-чуть немножко назад, до того момента, как мы стали обсуждать уже спасение и ситуации, в которой мы оказались. Оль, ты, по-моему, говорила про то, что кроме каких-то функциональных отношений к нашим компаньонам, мы можем подумать о том, какие еще они у нас закрывают потребности, то есть что-то связанное с эмоциями. А я подумала, мне такое пришла идея задания, подумать про какие эмоции может передать вода, то есть, может быть, каким-то образом описать этот поток, который нас несет, и подумать, как это перекликается с нашими эмоциями. То есть, например, бушующая вода – это что? Да? Или, наоборот, спокойная или тихая вода – это что? Или, может быть, даже если бы, например, вода могла с нами разговаривать, то есть ее немножко оживить, что ли, да? И подумать, какие, может быть, она эмоции наши отражает. Так, если мы могли бы слышать воду, да, и понимать. Да. Ага. Классно. Слушайте, мне кажется, что здесь фантастическая составляющая этого дела. Не обязательно, можно с двух сторон пойти. Может фантастическая, может чисто вот как вообще с помощью изображения воды передать какую-то эмоцию или какой-то посыл. Потому что воду можно по-разному изобразить. Это может быть бурлящий поток, это может быть абсолютно спокойная такая гладь, причем разная. Небольшое озерцо, либо огромное озеро тоже, да, либо вообще лужа, либо ручеек. И что каждым из этих, что мы передаем? Вот смотрите, ключ, который пробивается сквозь камни, это тоже, можно сказать, сразу два противоположных направления. То есть это как жизнь, изображающая что-то, да, что-то такое вот вдохновляющее, что-то такое утверждающее, да, потому что он пробивается сквозь камень. А с другой стороны, его можно изобразить так, что это будет такая откровенная опасность, да? Когда идет пар, когда вот нагнетение какое-то, возможно, даже. Начало какого-то извержения, да, такого? Да, начало какой-то опасности. Вот предложите свои варианты, вот какая эмоция и какое состояние воды. Ну, или, может, какое-то сообщение. Очень просто с бурей, со спокойной водой это сделать. Угу. Мне вообще-то хочется сделать это. Вот есть дождь, вода же тоже это дождь, верно? Да.
Да, и, вернее, дождь тоже вода. И дождик легенький, маленький, и это может быть так, морось такая, это такая может грусть быть, да? Мгм. Сильный поток, который с неба льется, это вообще может быть какая-то беда, трагедия, и что-то такое, как слезы текут прям. Да. А вот если вдруг появляется радуга и солнышко, то сразу радость, да? Мелкий дождик, и вот это будет уже по-другому. Совершенно другое настроение. И, кстати, вот во «Флоу», в «Потоке», мне кажется, что режиссер это тоже использовал, потому что и состояние дождя там было в разных... Радуги не помню, радуги, по-моему, не было, но интенсивность дождя точно использовалась. Здорово. У меня еще есть две мысли. Во-первых, мне пришло, когда ты спросила, как представить воду, я подумала про водопад, про то, что он может как бы иметь своим символом, ну не то, что символ, может быть, показываешь какой-то переход, какую-то большую перемену, да, или какой-то там подъем на новый уровень, или наоборот, преодоление большого препятствия, что-то такое. Или наоборот, может быть, что-то веселое, когда там, например, если водопад, ну, то есть бывают такие, ну, мне как приходит в голову ассоциация, когда ты прыгаешь с какого-нибудь этого обрыва в воду, и там может быть рядом водопад. Что-нибудь такое, что-то может быть веселое. А с другой стороны, я подумала, что мне кажется, это очень полезное упражнение вообще для каждого человека, потому что, то есть попросить просто изобразить воду. И каждый подумает об этом по-разному, и вылезет то, что у тебя сейчас как раз внутри, ну, то есть одну и ту же картинку любой человек и интерпретирует, и один и тот же как бы идею изобразит по-разному, в зависимости от того, о чем он сейчас на самом деле думает. Или какое у тебя состояние, да? Да. Ну и если бы я изобразил снежинку, что бы это значило? Это надо у тебя спросить. То есть, если ты изобразишь снежинку, все равно я ее интерпретирую так, как Да, то, да. что мне сейчас ближе. То есть я бы подумала, например, что это что-то очень такое, как это сказать, хрупкое, что может легко испариться, да, то есть что-то такое временное. А другой Хрупкая, человек, легкая, да, да, временная. другой человек скажет, наоборот, может быть, колючее, или наоборот, симметричное, да, или там что-то. Креативная. Ну да, потому что они все не повторяются. Ну да, это ведь такое оригинальное что-то, да? Я почему-то продумала про лужу. Вот если ты нарисуешь лужу такую, знаете, такую... Но лужа рознь. Да, нет, у меня конкретно была такая, знаете, растекшаяся такая какая-то вот лужа такая какая-то бесформенная, я бы даже сказала, неправильной формы, вся такая лужа. Что это означает? Что ты разобранный, например, что ты, не знаю, уставший, или наоборот, ты расслабленный. Вот видите, сколько интерпретаций даже одной лужи может быть. Бывает очень приятно летом выходить во двор, на улицу, и там лужи, от которых испарение, и такой приятный ионизированный воздух. Это даже радость от этой лужи, от этих луж. Солнце играет на них. Ну, в общем, даже радость может быть лужа подарить радость человеку. Вот как. Конечно. Да. Или, мне кажется, маленькому ребенку показать лужу, он там захочет в ней попрыгать, ну, не поплескаться, но, в общем, попрыгать, походить. Поплескаться вполне захочет, да. Если он в резиновых сапогах, то это можно ему разрешить. Да и так тоже можно. Возвращаясь к нашему мультфильму, все-таки скажем, что вода, безусловно, была ресурсом, который создатели использовали для того, чтобы передать нам какое-то сообщение. Ведь, напомню, там абсолютно нету диалогов. А наша... Это может быть. Вот, это мы об этом сейчас поговорим, потому что мы переходим к нашему заключительному заданию. Да, третье задание нашего эпизода связано с тем, что же использовали при создании мультфильма для того, чтобы передать эмоции персонажей без слов. То есть диалога нет, но каким-то образом нужно донести до нас с вами их настроение, их состояние. Как вы думаете, что же сделали? Ну, какая-то, во-первых, внешний вид, может быть, если это кот, то у него может быть, он может показывать свои эмоции при помощи своей шерсти. Да, там вздыбливать ее, либо наоборот он может быть там, или, конечно же, язык тела, это называется, да? То есть запросто можно показать, что как кот сердится, или наоборот, как он расслаблен и спокоен. Капибара не знаю, правда, не общался ни разу. Очень спокойный персонаж, очень спокойный персонаж. Тревогу, уши, настороженная тревога сразу, да, какой-то там.
Или виляние хвостом, радость, может быть. Я не знаю. А, кстати, коты виляют хвостом не на радости, ведь не от радости, а наоборот, Обычно, мне по-моему, кажется, когда нет сердце, да? радости. Да. Ага. Ну да, я бы, наверное, тоже к этому подошла сначала, с одной стороны, просто рассмотрев наших персонажей, если мы говорим, как у них эмоции, да, я мультфильм не смотрела, поэтому я не знаю, наверное, только они там выражают эмоции. Хотя вот ты говорила про дождь, он же тоже передает какие-то эмоции. Ну, в общем, возвращаясь к персонажам, то да, наверное, сначала нужно просто разобрать все, то есть просто представить себе их, и что у них есть, да, там их части тела, как они могут реагировать, как движения передают, как их выражение лица, может быть, с какой скоростью они тоже двигаются, это тоже может создавать разные, разные впечатления. И дальше можно, наверное, посмотреть на взаимодействие с окружающей средой, то есть как они себя там друг с другом ведут, или, может быть, если они сидят в этой лодке, как они с лодкой взаимодействуют. Например, если тот же кот забрался, например, там, на палубу лодки, то, наверное, и смотрит вперед с какой-нибудь надеждой, он может быть подумать, что что-то такое. Потом, поскольку это мультфильм, то мы можем подумать, что еще могут использовать авторы. Это, наверное, музыка и цвет. Да вообще кинематографисты и мультипликаторы, они очень любят, да, музыкой и звуками вот это вот нагнетать, наоборот, или расслаблять, веселить, радовать и так далее. И это делают постоянно. А тут уж самое такое выразительное, наверное, это, конечно же, я тоже мультик не видел, но наверняка там музыка ого-го какая. Ну, и звуки, или они сильные, или они спокойные, тихие. То есть еще и к тембрам, да, и как это называется, громкостью играть. Ну, давайте, все абсолютно верно, коллеги. Мне кажется, все, что вы перечислили, использовалось. Но забавный, наверное, факт про звуки хочу рассказать. Создатели креативно подошли к вопросу. Они использовали и базы данных звуков. Вот, например, для главного героя использовалось для того, чтобы его озвучить, использовалась запись 7 котов. Для одного 7, да. Потом, когда смотрели мультфильм всей семьей, мы ловили себя на мысли, что нам, когда раздавался лай, нам хотелось выглянуть в окно и посмотреть, не за окном ли собаки лают, потому что очень-очень натурально, действительно. И как Артем заметил, разный тембр, разная громкость, и это тоже передает эмоции. Там же есть у нас капибара. Создатели мультфильма пытались записать звуки капибары в зоопарке, но оказалось, что ее звуки очень пронзительные и высокие, и они не подходят для озвучки. И что же делать, если звук реальной капибары не подходит? То, конечно, мы будем использовать какое-то другое животное. В итоге озвучивал капибару маленький верблюжонок. Представляете? Вот это да. Классно. Они просто взяли похожий звук, да, но другой тембр. Почему им верблюжонок? Ну, потому что им показалось, что он подходящий будет звучать для нее. Там такой... Вот капибара издает пронзительный звук, но при этом она как в жизни спокойная, так и в мультфильме она спокойная. И поэтому звук какой-то слишком, который вот режет слух, он абсолютно не подходил к характеру персонажа мультфильма. Сейчас появилась идея посмотреть этот мультик с животными вместе. Ну, то есть, чтобы была какая-то собака, кошка. И чтобы они тоже это могли слышать, как они будут реагировать, и будут ли реагировать. Артем, у тебя же есть собака, правильно? Есть собака, причем собака, когда я смотрю какой-то фильм, где лают собаки, такие настоящие записанные собаки, они, ну, то есть у меня там не одна собака, они очень живо реагируют и даже могут начать лаять, когда бежать и искать, где же это лают. Обязательно поделись с нами тем, как твой просмотр в обществе собак пройдет. И если наши слушатели тоже будут иметь какое-то мнение после просмотра мультфильма «Flow», «Поток», то обязательно пишите в комментариях. Особенно, если по совету Артема вы это сделаете с вашими домашними питомцами. Или с верблюдами. Или с капибарами. Ну, капибар, там не верблюды разговаривают. Но, может капибары как-то отреагируют просто на все звуки, которые там есть, понимаешь? Все-таки звуки реально похожи на настоящие. Ну, как они похожи? Их записали с настоящих животных, поэтому, конечно, очень натуралистично все звучит.
Кстати, есть же эти кафе с капибарами, если кто-нибудь ходил из наших слушателей, то Кафе поделитесь. кафе с капибарами есть? Да-да-да, ну вот есть же кота-кафе, есть там кафе с ежами, есть кафе с капибарами. Единственное, по-моему, у капибар большие эти ногти, поэтому я не знаю, как они там не царапаются. Да, ну вообще капибары очень миролюбивые и все такое. Их можно держать как питомцев. Еноты кафе был в Москве не так давно, я видел, проезжал, да, и видел. И еноты прямо там в окне на первом этаже. Выбраться. Пытаются, да. Ну, тут тоже, Они кстати, зазывают посетителей. Не вопрос проходите, этики на самом заходи, деле. погоди. Ну, Ладно. Ну что, будем сегодня заканчивать уже? Давайте что-нибудь, какую-нибудь хорошую отбивочку в конец придумаем. Оль или Артем, скажи что-нибудь хорошее. Будьте в потоке. Да, будьте в потоке и не забудьте приплыть в наш подкаст к следующему эпизоду. И мы тоже постараемся быть в потоке и не потеряться, не утонуть, да, в море информации. и не быть съеденными крокодилами. Классно. Да. Хорошо. Ладно, прощаемся с вами. Пока-пока. Пока-пока. Пока.